Алексей стоял на краю крыши многоэтажки в центре Москвы. Ветер хлестал по лицу. А внизу мелькали огни машин. Как насмешка над его жизнью. В тот момент, когда он сделал шаг вперед, телефон в кармане завибрировал. И сообщение от Дмитрия вспыхнуло на экране: «Я люблю тебя». Но это конец. Вместо падения в бездну. Алексей отступил назад. Но это решение запустило цепь событий, которая разрушила не только его мир, но и жизни всех вокруг. Сердце Алексея колотилось, как барабан в тишине ночи. Он не мог поверить, что все закончилось вот так. Одним сообщением. Только вчера они сидели в маленькой квартире Дмитрия на окраине, пили чай и говорили о будущем, которое казалось таким близким. Но теперь, стоя на этой крыше, он вспоминал, как все началось. Алексей был студентом последнего курса МГУ, изучающим философию. Ему было 25. И он всегда чувствовал себя чужим в этом мире. С детства он знал о своей ориентации. Но в России, где общество все еще цепко держится за традиции, это было как приговор. Его родители, строгие интеллигенты из провинции, мечтали о внуках и стабильной семье. «Ты должен жениться, Алеша», — говорила мать. «Иначе что скажут люди?» Эти слова эхом отзывались в его голове, заставляя прятать истинные чувства. Дмитрий появился в его жизни случайно. Он работал механиком в автосервисе недалеко от университета. 28-летний парень с руками, покрытыми маслом, и улыбкой, которая могла растопить лед. Они встретились, когда машина Алексея сломалась по пути на лекцию. «Что с ней?» — спросил Алексей, нервно переминаясь с ноги на ногу. Дмитрий оглядел двигатель и усмехнулся. «Ничего страшного. Брат, починим за час». В тот день они разговорились. И Алексей почувствовал искру нечто, чего не было ни с кем раньше. Поначалу это были просто встречи. Дмитрий чинил машину. Алексей приносил кофе. Но постепенно разговоры углублялись. Дмитрий рассказал о своей жизни, вырос в рабочей семье. Отец алкоголик. Мать уборщица в школе. «Я всегда думал, что жизнь — это борьба», — говорил он. «Но с тобой все по-другому». Алексей краснел, но не отводил глаз. В России гомофобия была повсеместной, законы против пропаганды, уличные нападения, осуждение в СМИ. Но в их маленьком мире это казалось возможным. Однажды вечером, после ремонта, Дмитрий предложил прогуляться по парку. Москва сияла огнями. Снег хрустел под ногами. «Алеша», — сказал Дмитрий тихо, — «я не знаю, как сказать. Но я чувствую то же, что и ты». Их губы встретились в поцелуе, скрытом от посторонних глаз. Это был момент чистого счастья, но и начало конфликта. Алексей знал, что если родители узнают, это сломает их. Дмитрий же боролся с внутренними демонами. «Я не гей», — шептал он себе по ночам. «Это просто ошибка». Апартаменты Алексея стали их убежищем. Они проводили часы, обсуждая книги,
Фильмы. Мечты. Но реальность настигала. Друзья Алексея замечали изменения. Ты какой-то странный, Лейтли. Олеша. Девушка появилась. Он отшучивался. Но внутри разрывалось. Дмитрий же сталкивался с насмешками на работе. Дим, ты что? С тем студентом заигрываешь? Ха-ха. Не будь педиком. Эти слова жгли, заставляя сомневаться. Однажды отец Дмитрия пришел в автосервис пьяным. Сынок. Слышал сплетни. Ты с мужиками. Я тебя убью. Дмитрий отмахнулся. Но страх поселился в душе. Он начал отдаляться, отменяя встречи. Алексей чувствовал это, но не давил. «Мы преодолеем», — говорил он. «Главное вместе». Но внутри он знал, общество не простит. В тот вечер на крыше Алексей перечитывал сообщения снова и снова. «Почему конец?» — подумал он. Слезы текли по щекам. Он спустился вниз, решив бороться. Но это решение привело к первой трещине. Он позвонил Дмитрию. И тот не ответил. На следующий день Алексей пошел в автосервис. Дмитрий был там. Но его глаза али взгляда. «Нам нужно поговорить», — сказал Алексей. Дмитрий кивнул. Но в его голосе была усталость. Они сели в кафе напротив. «Олеша. Моя семья. Они не поймут. И общество. В России это опасно». Алексей схватил его руку. «Но мы любим друг друга. Разве это не главное?» Дмитрий покачал головой. «Любовь не платит за хлеб. И не защищает от кулаков». Это был первый конфликт. Но не последний. Алексей вернулся домой. Полный решимости. Но внутри росло сомнение. Дни шли. И напряжение нарастало. Мать Алексея заметила: «Ты бледный. Сынок. Что-то случилось». Он солгал: «Учеба». Но ложь накапливалась. Дмитрий же начал встречаться с девушкой по имени Ольга, чтобы замести следы. «Это для вида», — объяснил он Алексею, чтобы никто не подозревал. Но Алексей почувствовал предательство. «Ты спишь с ней?» Дмитрий отвел глаза. «Нет. Пока». Это ранило глубже, чем ожидалось. Алексей начал пить, пропускать лекции. Друзья беспокоились, но он отталкивал их. Однажды ночью он написал Дмитрию: «Если ты выберешь ее, я уйду». Ответ пришел утром: «Не дави на меня». Конфликт разгорелся. Они поссорились в парке. Кричали шепотом, чтобы не привлекать внимания. «Ты трус», — обвинил Алексей. «А ты эгоист», — парировал Дмитрий. Но после ссоры они мирились. И любовь вспыхивала вновь. Однако общество не дремало. В университете пошли слухи: Алексей голубой. Кто-то увидел их вместе. Декан вызвал его: «Будь осторожен, парень. Это может стоить диплома». Алексей кивнул. Но внутри кипел гнев. Дмитрий же потерял друга на работе. «Ты с ним. Фу. Не подходи», — сказал коллега. Он начал пить, чтобы заглушить боль. Их встречи стали реже.
но интенсивнее. Каждый раз они обещали, мы найдем выход. Но выход казался миражом. В конце месяца Алексей решил поговорить с родителями. Мама. Папа. Я. Гей. Мать заплакала. Как ты мог? Мы тебя вырастили. Отец молчал. Но его кулаки сжались. Уходи. Сказал он наконец. Пока не передумал. Алексей ушел. Сломленный. Он позвонил Дмитрию, они выгнали меня. Дмитрий приехал. Обнял, мы вместе. Но это была иллюзия. Алексей переехал к Дмитрию в его крохотную квартиру на окраине Москвы. Стены были тонкими. Соседи шумными. Но это был их мир. Мы справимся. Шептал Дмитрий по ночам, обнимая его. Однако реальность вносила коррективы. Деньги кончались, Алексей потерял стипендию из-за пропусков. Дмитрий работал сверхурочно. Утро начиналось с кофе и молчаливых взглядов. «Что дальше?» — спрашивал Алексей. Дмитрий пожимал плечами, живем день за днем. Но внутри каждого бушевала буря. Алексей скучал по семье. Звонил матери тайком. Но она сбрасывала. Они никогда не примут. Думал он, глядя в окно на серые дома. Дмитрий же боролся с виной. Ольга звонила. «Дима, почему ты избегаешь меня?» Он встречался с ней иногда, чтобы сохранить фасад. «Это необходимо», — объяснял он Алексею. «Если узнают на работе, меня уволят». Алексей кивал. Но ревность грызла душу. «А если ты влюбишься в нее?» — спросил он однажды. Дмитрий рассмеялся. «Никогда». Но сомнение осталось. В университете давление усилилось. Друзья отвернулись. «Алеша, мы не хотим проблем». Один парень даже ударил его в туалете. «Педики здесь не нужны». Алексей не сопротивлялся. Просто ушел. Дома он рассказал Дмитрию. И тот взорвался: «Я найду этого ублюдка». Но Алексей остановил: «Не надо. Это только хуже сделает». Они начали планировать побег. «Уедем в Питер», — предлагал Дмитрий. «Там либеральнее». Алексей соглашался. Но знал, в России везде одно. Новости пестрили, аресты на гей-парадах. Законы ужесточаются. Мы преступники в глазах общества. Думал он. Однажды вечером пришел отец Дмитрия. «Сын, слышал, ты живешь с парнем. Это правда?» Дмитрий побледнел. «Нет. Папа. Сплетни». Отец ушел. Но семя сомнения посеяно. Ночью Дмитрий плакал: «Я не могу потерять семью». Алексей утешал: «У тебя есть я». Но слова звучали пусто. Конфликт разгорелся. Когда Ольга пришла в автосервис. «Дима, я беременна», — сказала она. Дмитрий остолбенел. «Как? Мы же». «Только раз». Алексей узнал случайно, подслушав разговор. «Ты солгал», — крикнул он. Дмитрий умолял: «Это ошибка. Я люблю тебя». Но доверие треснуло. Алексей ушел на ночь к другу. Но вернулся утром.
Мы решим, сказал он. Однако внутри росла трещина. Дмитрий решил жениться на Ольге, для ребенка. Но я буду с тобой тайно. Алексей отказался, это предательство. Они расстались на неделю. Но боль вернула их. В это время мать Алексея позвонила. «Сын, вернись. Мы поговорим». Он поехал. Дома ждала засада, родители пригласили психолога. Это болезнь. Олеша. Мы поможем. Он убежал. Чувствуя себя загнанным зверем. Дмитрий же столкнулся с шантажом на работе. Коллега увидел фото, заплачу. Или всем расскажу. Он заплатил. Но денег не хватало. Нам нужны деньги, сказал он Алексею. Они начали экономить. Но напряжение росло. Однажды они пошли на митинг ЛГБТ. Скрытно. Там была полиция. Аресты. Они едва ушли. «Это наша жизнь?» — спросил Алексей. Дмитрий молчал. Месяц спустя Ольга родила. Дмитрий был на родах. Алексей ждал дома. Грызя ногти. «Мальчик», — сказал Дмитрий. Вернувшись. Алексей поздравил. Но сердце болело. «Теперь ты отец. Что с нами?» Дмитрий обнял. Ничего не меняется. Но все изменилось. Алексей начал искать работу. Чтобы отвлечься. Стал барменом в клубе. Там он встретил Сергея. Открытого гея. «Ты заслуживаешь лучшего», — сказал Сергей. Алексей отмахнулся. Но семя посеяно. Дмитрий заметил изменения. Кто этот Сергей? Ревность вспыхнула. Они поссорились. Ты с Ольгой. А я не могу друзей иметь. Это была первая серьезная трещина. Но любовь держала. Они мирились. Планировали будущее. Однако общество давило. В новостях гей-пропаганда запрещена. Друзья предупреждали, будьте осторожны. В конце файла Алексей получил письмо от отца. Мы разочарованы. Но любим тебя. Надежда вспыхнула. Но реальность была жестокой. Напряжение достигло пика. Когда отец Дмитрия узнал правду. «Ты позор семьи!» — кричал он, размахивая кулаками. Дмитрий защищался. «Папа, это моя жизнь». Отец ушел, хлопнув дверью. Но пригрозил: «Я расскажу всем». Дмитрий сломался. Запил. Алексей пытался помочь, мы переживем. Но алкоголь сделал Дмитрия агрессивным. Одна ночь закончилась скандалом. «Ты виноват. Из-за тебя все», — кричал Дмитрий. Алексей ушел в слезах. На улице его подстерегли хулиганы. «Голубой, получай». Избили. Сломали ребро. В больнице он солгал, упал. Дмитрий пришел: «Прости». Но шрамы остались. Ольга требовала: «Дима, будь с нами». Он разрывался. «Я люблю Алексея». Но ребенок точь. Внутренний конфликт мучил. Он начал терапию тайно. Но психолог сказал: это выбор. Алексей же связался с ЛГБТ-организацией. «Вы не одни», — сказали они.
Он начал волонтерить, чувствуя цель. Но это пугало Дмитрия: не рискуй. Конфликт, ты прячешься. А я борюсь. Семья Алексея попыталась примириться. Мать приехала: вернись. Сын: мы примем. Но отец добавил: если изменишься. Алексей отказался: я не болен. Уехал. Разбитый. Дмитрий решил развестись с Ольгой. Но она шантажировала: расскажу о тебе. Он сдался. Остался. Алексей узнал: ты выбрал ее. Расстались. Недели одиночества. Алексей пил. Дмитрий работал. Но любовь вернула. Встретились в парке: не могу без тебя. Мирились. Но трещины углублялись. Сергей предложил: уедем в Европу. Алексей задумался. Рассказал Дмитрию: может. Вместе. Дмитрий отказался: семья здесь. Конфликт разгорелся. В это время полиция пришла к Дмитрию: жалоба на пропаганду. Отец донес. Допрос: вы гей. Он отрицал. Но страх парализовал. Алексей поддерживал: борись. Но Дмитрий сломался: я женюсь на Ольге по-настоящему. Предательство ударило. Алексей ушел. Нашел утешение у Сергея. Поцелуй. Но регрет. Я люблю Дмитрия. Вернулся. Но Дмитрий был с Ольгой. Высокий накал, драка с отцом Дмитрия. Уходи от моего сына. Алексей ушел кровавый. В больнице подумал: стоит ли. Но решил бороться. После инцидента Алексей уехал в Санкт-Петербург, чтобы перезагрузиться. Жил у друга. Работал в кафе. Новая жизнь. Думал он. Но мысли о Дмитрии не уходили. Звонил. Но тот не отвечал. Дмитрий же жил в аду. Ольга давила: забудь его. Ребенок плакал по ночам. Внутренний монолог: я потерял все. Решил найти Алексея. Приехал в Питер. Встреча в кафе: прости. Слезы. Объятия. Вернемся. Но Алексей: сначала изменись. Вернулись в Москву вместе. Но проблемы не ушли. Общество осуждало, друзья отвернулись окончательно. Отец Алексея умер от инфаркта. На похоронах мать сказала: это из-за тебя. Вина раздавила. Дмитрий поддерживал. Но его отец продолжал травлю. Я подам в суд. Они решили эмигрировать. Собрали документы. Но виза отказана, подозрение в пропаганде. Отчаяние. Сергей позвонил: помогу уехать. Дмитрий ревновал: не верь ему. Конфликт: ты не доверяешь. Предательство: Дмитрий встретился с Ольгой тайно. Алексей узнал. Простил. Но доверие подорвано. Высокий накал, митинг. Арест. В тюрьме подумали о жизни. Выпустили. Но сломлены. Что дальше? После ареста они спрятались. Жили тихо. Но любовь угасала. Дмитрий начал пить снова. Я не выдержу. Алексей нашел работу онлайн. Планировал побег. В Германию. Дмитрий согласился.
Но Ольга подала на развод, требуя опеку. Суд: ты нестабилен. Потерял ребенка. Слом. Вина: из-за нас. Алексей утешал: мы семья. Общество усилило давление, СМИ о гей-скандале. Имена просочились. Угроза. Переехали в деревню. Тишина. Но одиночество. Внутренние конфликты. Правильно ли? Встреча с местным священником. Грех. Дмитрий засомневался. Может. Расстаться. Кризис. Попытка самоубийства Дмитрия. Спасли. Не оставляй. Выздоровление. Решение бороться. Они вернулись в Москву, решив жить открыто. Поддержка от ЛГБТ-сообщества. Но потери семьи отвергли. Друзья ушли. Дмитрий развелся. Увидел ребенка тайно. Я люблю тебя. Сын. Алексей защитил диплом. Несмотря на препятствия. Мы победили. Но финальный поворот: Дмитрий получил предложение работы за границей. Поеду один. Предательство. Нет. Для нас. Алексей, иди. Расставание. Годы спустя встретились. Я ждал. Но жизнь изменила. Кто прав, любовь или общество? Было ли их решение бороться правильным? Или стоило сдаться ради спокойствия?